Как-то Алена прочитала легенду в интернете о том, как Зевс и герои сражались против Афины и Амазонок. Сильные мужчины выступили против сильных женщин. Войну остановили амуры, боги любви. Алена захотела встретиться с амурами и выяснить, где же рождается любовь. Туберене амур. Аполлон, посмотри, какая незнакомка. Ахиллес. Нога покрылась и мокла. Ахиса мокла. Ахиллес, ты прав, она прекрасна. Библет полосту фити агаба. Открой глаза, глупый ослик. Действуй, не упусти свой шанс. Я по-гречески ничего не понимаю. Этот текст не подлежит переводу, но в нем говорится, насколько красива эта девушка и насколько эта девушка нравится этому мужчине. Амур, там где любовь. Амур скажет краще.